Здравствуйте, меня зовут Яна Новахатько. Я представляю две общественные организации. Молодежная организация «Добро» города Доброполе и организация по защите животных «Верность». Мы воспользовались ваучером, пригласив в качестве тренера Якова Рогалина в город Доброполе. Тема тренинга у нас была фандрейзинг, то есть привлечение ресурсов из общественности. Он был очень полезен для нас тем, что после него мы научились, как действительно можно средства из населения то есть использовать для каких-то достижения целей, достижения наших проектов поставленных. В данный, в данный момент мы занимаемся строительством приюта. И теперь знаем, какие можно акции проводить, то есть фандрейзинг, ну, понятное дело, что очень сильно нам и потому что до этого город маленький, это Доброполе, Донецкая область, то есть о фандрейзинге вообще никто не слышал, вот, пару людей, возможно, а потом приехал Рокалин, то есть и мы все, так сказать, аж были счастливы. Мы залучали гроши для того, чтобы в первую очередь расчистить то помещение, которое нам предоставили. То есть для строительства плюта, конечно же, мы пишем проект, который будем подавать донорам, спонсорам. Вот. А те средства, которые мы берем от населения, они чаще идут на такие какие-то мелкие расходы, но все равно это в первую очередь активизирует людей. Они с нами участвуют в этом всем, они убирают, они жгут мусорком, мыши выносят, то есть такая работа. И не только для приюта, но еще для субботников тех же Самых, то есть везде, где нужна работа с населением, помогает фантазия.